Ребята, всем привет! Суть проблемы такова. Идет писк. Обнаруживается вот здесь, ну, в принципе, он слышится, как будто вот весь этот узел, вся башка пищит. И на выходе из лампы, ну, из трубы, тоже писк. Вот у нас обыкновенная УПшка, два кругляшка. Параметры 18, скорость 70%, мощность, труба, сотка Йонгли. Слушаем писк. Сейчас воздуха добавлю мало, чтобы хоть что-то можно было услышать. В общем, вот такая вот байда происходит. Все, то есть слышно было, что писк идет. Далее, без материала, запускаем ту же УПшку. Идет какой-то маленький писк, но его еле слышно, наверное, вы не услышите. При этом вырезали мы два кружочка, но они не выпали, потому что есть небольшие недорезы, то есть какие-то вот микроны там остаются. Так-то оно прорезает. Но в принципе я заметил, что мощность как бы чуть-чуть просела. Почему? Потому что на этих параметрах у меня никогда ни прорезов не было. Сейчас пошли непрорезы. То есть изделия раньше вылетали без проблем. Сейчас покажу, что происходит на лампе в момент такой же резки. Поехали, труба. То есть тоже слышно писк. Температура воды 17 градусов. Дистиллят местного разлива. Сейчас буду пробовать вот эту воду. То есть солью с чиллера всю воду, с трубы тоже. Пролью и залью вот эту вот воду. И посмотрим, ушел писк или нет. Так, ну что, говноводу слил. Вроде такая на цвет и чистенькая. Сейчас буду приступать к заливке нормальной водички. Труба тоже чистенькая. Всегда ее содержу в таком состоянии. Ну, в общем, сейчас проверим магию воды. Итак, что было залито? Дистиллированная вода Гостер местного разлива. Кто это тут у нас? ИП Круглов АЕ. Теперь будем заливать вот эту водичку. Так, тут у нас кто сделал? Питер. 3 литра 70 рублей стоит. Заливаем. Так, ну что, воду поменял. Запуск произвел. Пока еще тепленькая водичка. Пузыриков никаких нету, что это очень радует. В общем, сейчас остынет водичка и будем запускать тоже задание. Те же кругляшки с такими же параметрами. 18-70, но с новой водичкой. Я надеюсь, что писк уйдет. Чиллер выключился, охладил до 16,5. Ну что, погнали. Воздух на минимум. И тоже задание. Слушаем звук. Ну, что и требовалось доказать. Все прорезается и писка нет.
Так, хорошо. Сейчас попробую уменьшить мощность и посмотрим, что с этого выйдет. Так, поехали. Мощность ставлю сейчас 67%. Скорость та же 18. Ну что, стартуем? На 67 режет. Отлично. Сейчас уменьшу до 65. Так, поехали. 2 кружочечка. Мощность 65%. Скорость 18. Так, воздуха чуть-чуть. Стартуем. Прорезает. Ну, короче, понятно. Так, ну что, ребята, мой вердикт. Воду поменял 15 мая. На данный момент, по-моему, сегодня 27 мая. Прошлой воде было где-то месяца 3. Я поменял 15 мая. Воду купил в том же магазине, той же фирмы. И спустя некоторое время при резе фанеры 6 мм я заметил этот писк. То есть он непрерывистый, он идет постоянно, шел постоянно. И также было замечено, что мощность подупала, потому что появились небольшие непрорезы. Я не скажу, что сильно большие непрорезы, но доставляло мне это неудобство. Сегодня произвел замену воды дистиллированной на другого производителя, и, соответственно, вы все увидели из этого видео, что вода дистиллят, но получается тоже нужно проверять, чтобы она была не из-под крана. Ну а то, что один товарищ, наш коллега-лазерщик, такую же фигню заметил и выпустил видео на YouTube о том, что у него тоже такая фигня происходила. Менял воду и все исчезало. Я, если честно, сначала особо этому не верил, но потом просто вспомнил, что неделю назад я поменял водичку, и у меня этот эффект появился. Следовательно, следим за водой, почаще меняем, и желательно проверенного производителя. Всем удачи, пока!